Здравствуйте, я рада вас приветствовать на своем канале. Меня зовут Наталья Леонидовна Беленькова, я врач-диетолог, врач-терапевт. Сегодня я с вами хочу поговорить о противокашлевых препаратах. Эту тему считаю важной, потому что эффективность лечения кашля зависит в частности от того, правильно ли назначен противокашлевой препарат. При сухом кашле назначают препараты, подавляющие кашлевой центр. Они подразделяются по механизму действия на препараты центрального действия и периферического действия. Препараты центрального действия, в свою очередь, подразделяются на опиоидные и неопиоидные. К опиоидным препаратам центрального действия, подавляющий кашлевой центр, относится кодеин и ему подобные вещества. Недостатком данных препаратов является то, что они вызывают привыкание. Кроме подавления кашлевого центра, вызывают подавление дыхательного центра, а также уменьшают дыхательный объем и уменьшают секрецию бронхиальных желез. Это приводит к тому, что повышается вязкость мокроты, нарушается ее выделение. Это приводит к застою мокроты в дыхательных путях и может привести к развитию инфекционного процесса пневмонии. С 2012 года в Российской Федерации прекращен оборот безрецептурных препаратов, содержащих кодеин. Данные препараты противопоказаны при бронхиальной астме, при остром бронхите, при хронической обструктивной болезни легких. Назначение данных препаратов оправдано только если кашель мучительный, постоянный, а также нарушает сон и дневную активность пациентов. К неопиоидным препаратам центрального действия относят Синекот, Омнитус, Кадиллак. К данным препаратам привыкания нет. Также есть комбинированные препараты. Препараты центрального действия, подавляющие кашлевой центр, но и также обладающие свойствами разжижать мокроту, улучшать ее выведение. Сюда относят препарат Стоптусин. Противокашлевые препараты периферического действия снижают чувствительность кашлевых рецепторов, уменьшают бронхоспазм, обладают противовоспалительным действием. Эти препараты уступают препаратам центрального действия. Сюда относят либексин, битиадин. Также препараты на основе солодки голой, на основе препараты, содержащие эвкалипт, глицерин. При продуктивном кашле, то есть при кашле с отделением мокроты, данные препараты противопоказаны. При продуктивном кашле используют мукоактивные препараты. Сюда относят муколитики. Они способствуют разжижению мокроты. Всем известный нам препарат относится к этой группе АЦЦ, таблетки АЦЦ. Также протеолитические ферменты, трипсин, хемотрипсин, препараты, способствующие гидратации секрета, мукогидратанты. Сюда относятся гипертонические солевые растворы 3-7%. Более высокой концентрации гипертонические растворы солевые не используют, так как они могут вызывать бронхоспазм и повышают гиперактивность бронхов. А меньшей концентрации, чем 3%, солевые растворы неэффективны. Данные солевые растворы используют через небулайзер. Мукорегуляторы – препараты, регулирующие выработку секрета железистыми клетками. Это препараты на основе карбоцистеина. Сюда относятся сироп Флуифорт, Флюдитек сироп, карбоцистеина сироп. Следующие препараты. Препараты, изменяющие адгезию, то есть прилипание секрета, и обладают муколитическим эффектом. Всем известный препарат бромгексин относится к данной группе препаратов, амброксол. Амброксол, кроме того, при совместном применении с антибиотиком увеличивает концентрацию
антибиотика в бронхиальном секрете, тем повышает эффективность действия антибактериального препарата. Мукокинетики усиливают физиологическую активность мерцательного эпителия, усиливают перистальтические движения бронхиол, тем самым способствуя продвижению секрета из нижних отделов дыхательных путей в верхние отделы дыхательных путей, тем самым способствуя выведению мокроты. Сюда относятся препараты от термопсиса, алтея, солодки и некоторые другие лекарственные растения. Возможно сочетание препаратов муколитиков с мукокинетиками. Противовоспалительные препараты оказывают общее противовоспалительное действие, способное уменьшать бронхиальную гиперсекрецию, то есть образование мокроты. Сюда относятся фенспирид, это препараты Респал, также макролиды, это антибиотики, группа макролидов, и кортикостероиды. Пациентам с острым бронхитом, симптомами которого являются продуктивный кашель, одышка, наличие температуры, общее недомогание, нуждаются в назначении бромгексина или амброксола или ацетилцистеина. При наличии бронхоспазма можно назначать комбинированный препарат аскарил. То есть он обладает бронходилатирующим эффектом и также улучшает выведение мокроты. Применение бронхолитиков сальбутамол, биродуал, биротек оправдано у пациентов с клинически выраженной бронхообструкцией, неотвязанным кашлем и признаками бронхиальной гиперактивности. У пациентов с тяжелыми формами заболевания целесообразно использовать небулайзеры для доставки лекарственного вещества. Для небулайзерной терапии используют бронхолитики, сальбутамол, биродуал, биротек, амброксол. При стабильном течении хобл у пациентов с постоянным продуктивным кашлем назначают мукоактивные препараты. Это АЦЦ или карбоцистеин. У больных с бронхоэктазами, муковисцидозом, для которых характерно выделение большого количества мокроты, используют препараты, уменьшающие образование мокроты. Сюда относится карбоцистеин. Пациентам с бронхиальной астмой назначение мукоактивной терапии не требуется, так как кашель проходит при усилении базисной противоастматической терапии. В случае присоединения бактериальной инфекции целесообразно добавить муколитическую терапию. Также для лечения кашля используют немедикаментозные средства. Это дыхательная гимнастика с сопротивлением выдоху, методы кинезитерапии. Также используют растительные препараты, грудной сбор, сочетание мяты с эвкалиптом, термопсис, корень солодки, алоэ, дивисил. Единственный недостаток очень часто бывает непереносимость или аллергическая реакция на растительные препараты. Благодарю вас за внимание. Надеюсь, что данная информация была полезна для вас. Желаю вам крепкого здоровья и хорошего настроения.